Как же меня достали эти китайские подставки, на которых не могут устоять монстряшки. Пора это исправить. Беру держатель для подставки и связываю его кончики какой-нибудь лентой. Теперь нагреваю воду и в этой кипящей воде варю держатель на протяжении примерно 3 минут, а затем оставляю его в этой воде, пока она не остынет. Теперь держатель принял новую форму и идеально подходит для кукол Monster High. Ставьте лайк, если это видео было для вас полезным, и напишите в комменты свои лайфхаки для кукол. Всем монстров!